Мистецький спротив більше півсотні киян разом з відомими діячами культури вийшли на мирну акцію протесту проти будівельного свавілля в історичному центрі Києва. Містяни обурені знесенням старовинного будинку на вулиці Павлівській 7 та запланованим будівництвом на його місці готелю, що за їхніми словами знищить сусідній будинок пам'ятку. На будівельному паркані учасники акції розмістили дитячі малюнки. Здание можно реконструировать, его можно даже отстроить новое, но в том виде, в котором оно было, сохранил культуру, аутентичность и так далее. Ну вообще вот это беспамятство, которое уже сколько длится в Украине, не только ведь в Киеве, да? к прошлой культуре, культурным памятникам. Я за прогресс. Мне, я считаю, что нужны новая жилплощадь людям, нужны места для офисов. Все это нужно. Но давайте делать это в тех районах, где у нас очень много. Зачем что мы детям-то оставим? Что останется им потом? Вот эти вот одороблы, вот эти вот. Я не понимаю, куда смотрят люди. То есть неужели не жалко? И так этих домов из-за Второй мировой войны не так много осталось здесь. Это очень важный момент.